Так, что, X3? На ручке. Вот тут жарко, елки-палки. Я аккумулятор включил. Ладно. Еще капец просто. В общем, надо ремонтировать. Нужно когда-то громко. Блин, а багажник надо батарейку ставить. Да, она не откроется. Ну, в общем, такой аппарат. Так, продолжается разборка X3. Так, какие у нас задачи? Так, значит, нужно будет вытащить двигатель вперед, ну, разобрав вот это все. Тут бампер я уже снял. Вот. Проблема в том, что мотор коленвал, ну, маслосъемные колпачки, значит, и там задний редуктор, его надо почистить. Почему? Потому что в дороге выпал фланец вот этот, ну, кардан снимали, потому что передний. И вот он выпал, короче, и туда грязи набило чуть. Надо посмотреть, что как. Да и удобнее так будет. Сразу все снять. Потом все жидкости поменять, все прокачать. Так, значит, что у нас здесь? Бампер снял. Как снял? Значит, здесь пластмасска. Раз, два, ну тут сколько-то, да, болтов. Потом сам бампер. Раз, два, три. Здесь, и здесь получается, да? Самое сложное было здесь. Значит, открутить вот эту штуку от самого бампера. Ну, клепка здесь. Здесь, значит, болтик. Ну, так раз его. И здесь где-то вот еще один был. Вот он. Получается. Ну, здесь его с этих крепежей надо снять. Туда-сюда его дергаешь. Он как бы щелкает, отходит. Фишки все отсоединил. Тут термодатчики, я так понимаю. С этой стороны.
Ну и с этой стороны то же самое. Где тут у нас? Здесь кожух, здесь клепка раз, здесь болт 2, там, ну, в общем, они все здесь как бы под этой штукой. Вот, и все, щелк, открыл бампер. Фишки снял, теперь буду снимать вот этот вот телевизор, так называемый. Думаю снять все вместе с фарами, с пластмасками, возможно с радиатором. Здесь радиатор держится на какой-то пластмасске, ну, на резинке прижимается. Может быть, снимется это все без радиаторов. Ну и потом, соответственно, радиаторы, чтобы уже было все доступно. Хомутиками все провода притянуть к корпусу и как бы норм. Ну, в общем, буду разбирать, дальше сниму. Так, парни, вот разобрал я, короче, эту дрянь. Снял. Капец, я с ней рухнул. Скользко. Но вроде все целое. Так, значит, что мы получаем? Ну, как обычно, все откручиваем здесь. В основном здесь. Здесь наверху. Здесь сбоку. На той стороне то же самое. В принципе, по-моему, все, да. Значит, что по поводу проводов? Ну, это обычные защелки, все вот эти вот. Понятно. Так, что по поводу вот этих трубок? Ну, здесь все просто. Раз. Чем-то отверточка. Раз. Вытащил. Раз. Щелк назад. Здесь у нас болтиком притянуто. Ну, и также она раз вылезла. Вторая, это кондиционер. Кондиционер спускал, ну, через кран аккуратненько, чтобы потихонечку. Так, что еще? Ну, раз. Короче, трубка тут. Ну, два, там, то, что вот. Это вот, значит, гидроусилитель руля. Здесь тоже вся такая система простая. Беленькую штучку вот эту вот. Раз, вытаскиваем. И вот на эту дрянь нажимаем. Где она вот нажимается туда. Ну и, соответственно, вытаскиваем. Как бы здесь ничего сложного нет, так сказать. Как ее назад теперь вытащить? Все, и назад эту штучку. Ну, в общем, так было в ТИСе написано, как бы все норм. Все, вот я ее поставил. Ну, соответственно, два шланга этих. Так, что тут еще? Ну, здесь еще куча всяких датчиков поснимал. Ну, не датчиков, а те провода. Ну и помыл, соответственно, чуть-чуть. Вот это так выглядит все. Ну, вот уже можно мотор вытаскивать практически. Ну, вот, короче, сейчас все соберу, чуть-чуть уберу в порядок. Обратно. Как телевизор этот, бампер, ну и чтобы все закрывалось как бы назад. Прикрутить для буксировки, чтобы не оторвать. Ну и все, и тут уже пойдет. Наверное, бачок надо снять будет. Здесь уже вроде трубки кондей какие-то еще, может, придется снять, наверное. В общем, надо будет смотреть потом. Да, так вот пока вот так. Ну и эта штука тоже здесь. Капот, трос капота, оно разбирается здесь вот. Ящик такой его. Раз-раз. И не проблема. Там его поддеть, открыть. Шарик этот с тросом вытащить. Все, на самом деле, с кузова снимается. Здесь оно вот так вот все. Радиатор я сейчас назад его прикручу здесь. Ну, резинами какими-то штуками, чтобы он не болтался. Ну, как бы вот так вот. Так, ну вот, парни, собрал я назад все. Вот так, чуть-чуть собрал. Здесь заклепочки. Бампер больше нигде не держится. Ну и здесь защелочки такие, хлоп-хлоп. Туда его раз и все. Вот, а на самом деле тут, значит, так. Может быть, чуть-чуть надо подправить. Да. Где-то подрамочек надо регулировать будет. И еще так. Так тяжело открывается как-то. Да. Но это же потом, когда полностью сборка будет всего этого. Здесь, может быть, да, замок выше-ниже приподнять эту часть. Ну так вот, все. Бампер один болт держится. Здесь я не стал прикручивать. Здесь у нас радиаторов нету. Радиатор вытаскивается легко прям. Раз, как кассета вверх, так и все на самом деле. Вот, ништяк. Здесь я 4 болта здесь закрутил, 8. И на том лонжероне 8. Ну и здесь, соответственно, пусто. Собрал коробочку с тросом обратно. А то, блин, щелка и все нахрен. Ну, в общем, как-то так. Ну, в общем, да. Разбирается это все вообще просто
очень быстро. Бампер снимается с подрамником, с радиаторами. Трубки сливать надо жидкости только, и все. Так вот, все. Ну все, будем теперь думать, что там дальше по мотору разбирать. Туда под днищем это поднять надо будет. С